Всем привет, мои друзья! С вами Владимир. Приехал я на речку. Река Белая, наша Гидель. Смотрите, какая красота! Ветерок немного шумит. Ласточки вдали вон летают. Сейчас мы подъедем, посмотрим их. Смотрите, как вода журчит. Паводок прошел. Река Белая в своих берегах. Такая красота у нас. Коровы пасутся на лугу. Лепота. Лето наступило. Ура лету! Ура! Вот какие на воле ходят, хорошо им. Наблюдаем за ласточками. Посмотрите, сколько их. Они вот в берегу гнездятся. Так вот они там летают. Столько их много. Целые стаи. Вон чем. О-о-о. Какая красота. Мельтешат. Ну надо же. Давно хотела я их поснимать. Сейчас увеличением посмотрим еще. Их, чувих, улетели. Сейчас вернутся. Какие беспокойные. Летают такими стаями. Вот чего. Выдают. Кричат что-то. Вот снимаю, видите, как они гнездики себе делают, гнезда в отвесном берегу. Вот чё? Работают. Вот жизнь у них. Своя жизнь, нам непонятная. Но это их жизнь. Чё? Летают. Ну, ни на секунду не останавливается. Свадьба какая-то у них. Ну, кстати, я не первый раз вот так вот бываю здесь. Всегда вот именно вот в этом береге они живут. Есть и в других местах, но их там меньше. Тут вот целая колония. Нравится им здесь. Ну хорошо, посмотрели мы, полюбовались. Проедем, сейчас покажу наши пейзажи, наши горы. Такая река Белая. Комары появились уже.
жужжат немножко. Что же, лето. Скоро и мушки появятся, мухи. Мы к этому привычны. Красота. Я так не налюбуюсь ими. Посмотрите, сколько их. Так они вот прям над головою. Вот что. И не останавливаются. А шум какой стоит от них. Они что-то кричат. Такая красота у нас. Фыр, только летает. Вот все вот так вот покажу сейчас. Я этого с машины снимал, ветерок был. Вот. Весь берег. Вот в кадре сколько их летает, но их вот тут не поймать. Только мелькает такая скорость у них. Ну ладно, полюбовались. Достаточно. Ух ты. Хорошо летом. Посмотрите, какая травка. Цветочки желтые. Они мельники такие. Но красиво. Вот такие они. На ветру колышутся. А вот горит свет. Такие шикарные кустики. Тут много. Вот и что. Смотрите, как он растет. Такая красота. Вот, друзья мои, где-то полмесяца назад я снимал здесь. Все было так желтенько. Вот наступило лето. Такая красота у нас. Вот здесь я был в этом районе. Вот ласточек снимал. Вот видно даже берег. Такая красота. Спасибо, друзья мои, что были со мною. Посмотрели это видео. Полюбовались теничками, цветочками. Пришло лето. Всем пока. Всем мира и добра. С вами был Владимир. Пока-пока. Любуемся еще немножко красотой.